но уже другая, 2,5 года. Ребенок начал кашлять. Я начала больше поить, продолжала купать при температуре 3-4 градуса. В замороженный сок давать перестала. В детский сад водили. Массаж делаю, но очень мало. Не дает ребенок. Через 3 дня кашель усилился. Скажите, пожалуйста, что делать дальше? Может начать делать ингаляции, чтобы мокрота лучше отходила, или сироп дать? Бабушка советует черную редьку с медом. У нас с кашлем всегда проблема. Обычно долго не проходит. Может недели 3-4 кашлять. Черная редька с медом, ничего против не имею, если ребенок это хочет, если он ест, чтобы это не было с истериками. Что можно делать? Можно сделать больше гулять, больше купать, больше поить, увлажнять помещение, делать влажную уборку, чаще проветривать. Ингаляции. Я не против ингаляций. Пожалуйста, делайте ингаляции холодным воздухом, холодным паром, да, то есть небулайзером. Если речь идет о горячих ингаляциях над горячей картошкой или же горячим чайником с содой, да, это очень чревато, опасно, можно обжечь слизистые. Ребенок не может, он маленький, он еще не может рассчитать силу вдоха, и может быть ожог слизистых. Поэтому экспериментировать с этим не нужно. Сироп дать, на мой взгляд, ничего лучше не будет, если мокрота должна усиливаться. И то, что сейчас идет усиление мокроты, то есть сухой кашель стал более влажным, более продуктивным, на мой взгляд, это хорошие признаки, хорошее движение вперед на отхождение мокроты, чтобы мокрота была, кашель был, и ребенок активнее ее возвращал. Поэтому все усилия на то, чтобы мокрота была жидкая, и на выход ее. Примените, пожалуйста, массаж во время заболевания дыхательной системы, и я уверена о том, что у вас это получится. Вот, если не дает ребенок, 2,5 года может и не давать, но пробуйте, вы просто делайте дыхательную гимнастику, больше прыгайте. Когда ребенок прыгает, тоже сотрясаются бронхи, сотрясаются мокроты, и она начинает чаще отходить. Купите маленький батут, если есть такая возможность, и пусть ребенок прыгает, прыгает, прыгает и выпрыгивает. На улицу больше выходите и тоже прыгайте с бордюрчиков, прыгайте через горки какие-то, через какие-то такие барьеры, например, да. Таким образом вы сможете улучшить. И также обязательно делаем дыхательную гимнастику, элементарную дыхательную гимнастику. Любые упражнения руками позволят вам откашливать больше. Сироп пока не готова, не считаю нужным. Задают вопрос, можно ли с кашлем ходить в бассейн, в детский сад? С точки зрения других детей нежелательно, вообще нежелательно, ни в бассейн, ни в детский сад. С точки зрения, скажем так, то есть для вас бассейн только в плюс. Если вы идете, допустим, плавать самостоятельно, идите, плавайте самостоятельно. Если вы идете в группу, лучше не стоит. Почему? Потому что вы можете заразить других детей и на ослабленный иммунитет подхватить что-нибудь еще другое от других детей. Поэтому близкий контакт вам нежелательный. В детский сад ходить можно, опять-таки, но нежелательно. Лучше выздороветь, набраться сил. Для чего? Для того, чтобы не было разрастания аденоидов. Если вы слушали лекцию про аденоиды, то вам будет понятно. Вам сейчас 2,5 года, и высоко вероятно, что вы сейчас с этой проблемой еще не столкнулись. Но я вам настоятельно рекомендую прослушать эту лекцию, и вам будет понятно, почему лучше долечить ребенка и потом отправлять ребенка в детский сад. Дальше. У ребенка кашель и сопли. Каплями не капаю, только физраствором брызгаю. Хорошо. Днем сопли текут и нос дышит, а ночью носик не дышит.
Можно ли на ночь брызгать атривином или другим спреем? На ночь можно, атривином можно, это физраствор тоже. А, Или есть какой-нибудь другой способ. Для того, чтобы носик дышал ночью, если, смотрите, есть две ситуации. Первая, вы ребенка укладываете в постель таким образом, чтобы подушечка была под лопатками, чтобы ребенок не полусидя, но с приподнятым верхом был, чтобы сопли, которые скапливаются в носоглотке, они стекали, и ребенок в течение ночи, он просто сглатывал. Если же идет отечность и соплей нет, и ребенок не дышит, то и нет возможности сделать воздух влажным, да, и чтобы ночью ребенок все-таки дышал, можно без энтузиазма использовать сосудосуживающие капли. Ну, по одной капельке в носик и буквально один раз за ночь, не чаще. Вот. И не каждый день. Смотрим по ситуации. Не дышит, закапали, и ребенок спит спокойно.